Приветствую вас, дорогие друзья! Эфир «Здоровая среда» открывает широко для вас наши двери, и мы с вами начинаем. И сегодня мы также раскроем очень полезную, интересную и мега актуальную тему, которая нужна, которая важна, которая по сезону. И той информацией, с которой мы с вами сегодня щедро поделимся, она обязательно вам всем пригодится. И не только вам, но и всем вашим знакомым, друзьям и дальним друзьям, всем-всем-всем. Мы стоим на пороге в преддверии Нового года, и всегда это такие ощущения, предвкушения чего-то нового, чего-то хорошего, чего-то такого доброго. Ну и, конечно же, вот такой фактор, как здоровье, он стоит всегда на первом месте. И хочется в Новый год войти с приятными эмоциями, классным позитивным настроем, комфортным состоянием, да, и хочется и самому так себя чувствовать комфортно, и здорово, и здорово, и чтобы окружающие наши, близкие, и вот все люди, которые нас окружают, тоже были здоровы, да, и чувствовали вот этот вот комфорт. И чтобы таких людей становилось все больше и больше. И вот сейчас у нас такой сезон зимний, да, и с чем сталкиваются, тоже мы наблюдаем эту картину, да, многие люди, с какими-то простудными состояниями. Итак, вопросы есть, проблема есть, мы с этим сталкиваемся в окружении людям, и наша задача вот эту информацию нести. Так вот, сейчас я в формате нашего эфира расскажу вам о тех помощниках, готовых помощниках, с которыми мы дружим очень хорошо, да, и которые мы применяем в разных вот таких вот ситуациях, да, которые заменяют нам аптечные, химические, синтетические препараты, да, и мы используем натуральные продукты, которые нам помогают на клеточном уровне оздоравливаться. И вот сейчас вот с этой линейкой я вас конкретно познакомлю. А начну я, вы знаете, очень коротко с чего. Ну, на самом деле мы, если поговорим с древних времен, как это повелось, мы многие знаем и знакомы, и до наших времен дошли, и кто-то в детстве сталкивался с какими-то бабушкиными методами, да, нас в детстве там мама отвары делала каких-то трав, и над картошкой мы дышали, да, и там какие-то там что-то там делали. Я помню, у меня детство было такое. Какие еще методы, напишите, пожалуйста, в группе, в чате, будет интересно. Здесь у меня картинка про вирусы, это вот они, да, которыми мы окружены, современный человек в любом месте может с ними столкнуться, и, конечно, очень сильно влияет от того, насколько крепкий иммунитет. Да? На кого-то эти вирусы влияют, на кого-то меньше, на кого-то сильнее, и тем не менее. Да? То есть очень большое значение имеет, в каком состоянии иммунитет. И есть такое понятие, как естественные антибиотики, о которых вот как раз знали наши бабушки, да, то есть во времена, когда совершенно не существовало синтетических препаратов и так далее, да, и люди же выживали, да, было намного меньше стрессовых негативных факторов. И тем не менее, обращение к природе, к тем лечебным травам, которые дала природа. И в природе у нас безумное количество, огромное количество разных лекарственных растений, каких-то элементов, да, которые обладают целебными свойствами. Но я думаю, многим известны чеснок и лук. Чеснок – это просто лидер среди естественных лекарств. Я думаю, тоже многим знакомы. Ешьте чеснок с чесночком, укрепляйте иммунитет. Он и как противовирусный, и противомикробный. Лук тоже. Но другой вопрос, что какой это запах, да, и современный человек уже, который постоянно задействован, он не будет так активно применять этот чеснок и лук, да, если он дома, может быть, но даже, ну как, это важно, это нужно делать, конечно же, но тем не менее. Еще такое растение, как орегано, тоже издревле славится полезными свойствами. По эффективности орегано можно сравнить с аптечными антибиотиками. И все благодаря веществам, которые в составе, они обладают противогрибковыми, антибактериальными и противопаразитарными свойствами. Дальше есть такое тоже очень хорошо себя зарекомендовал имбирь.
при лечении бактериальных инфекций, он способен бороться с сальмонеллой, ну, какими-то такими серьезными бактериями тоже, когда кишечное отравление, да, ну и это одно, а вообще очень таким мощным иммуноукрепляющим и противовирусным свойством он обладает. Далее, следующий такой продукт, это специя тоже, да, куркума. Куркума содержит куркумин, который тоже является, ну, во-первых, очень сильным антиоксидантом и обладает мощными разными оздоравливающими свойствами. Это и противовоспалительный, и противовирусный, и антибактериальный. Также есть такое растение, известное тоже своими свойствами укрепляющими, корень солодки, прежде всего в теме бронхолегочной системы, тоже давно издревле это растение известно своими вот такими полезными свойствами. Так вот, да, это есть, это мы знаем, так или иначе мы слышали. Есть еще другие такие где-то фрукты, какие-то лечебные травы, какие-то тоже специи, да, которые обладают вот этими полезными свойствами. И действительно, нам природа очень многое дала. Другое дело, когда же современному человеку это все выбирать, это все анализировать, собирать эти данные и так далее. Так вот, вот здесь вот как раз у нас, у коралловцев, есть очень такое классное преимущество, когда у нас все это добро собрано в виде наших любимых комплексов, биологических активных добавок, где все по самым высоким технологиям, в формате удобного для применения, все это сформировано, и наше дело просто изучать, просто понимать и, естественно, слушать своего консультанта, который поможет, подберет и расскажет, какие продукты в каких ситуациях реально помогают. Вот то, что я вам рассказала, вот эти вот базовые, одни из, да, немногих, но таких мощных трав, растений, которые вот этими свойствами обладают, они как раз, естественно, компания у нас собирает вот это самое лучшее. У нас представлены в таком вот виде биологических активных добавок. Первое, что я хотела сказать, что все-таки мы с вами в Coral Club знаем в первую очередь, насколько важно соблюдать правильный водный режим. И важно это делать с правильной водой, потому что ни одна травка лечебная, ни один самый лучший по усваиваемости комплекс, он на сухую не сработает. То есть очень важно, насколько организм напитан правильной водой. Мы состоим на 70-80% из воды. И вот наша межклеточная жидкость, в каком она состоянии, очень сильно и влияет, да, на состояние здоровья в целом. И если эта вода правильная, такая как вода, обогащенная с Coral Mine, которая улучшает все основные качества воды, делает нашу внутреннюю жидкость похожей на горную реку, а не на стоячее болото, да? То есть если мы наблюдаем вот эти вот картины, что пичкают современные мамочки детям, да, молоко считают это полезным, потом удивляются, почему ребенок постоянно болеет, какие-то соки, какие-то напитки непонятные, еще и хуже газированные, сладкие. Представляете, в каком состоянии внутренняя жидкость? И про взрослых также можно сказать. Мы знаем формулу, да, 30 мл на килограмм веса, и мы знаем о полезных свойствах именно воды с Coral Mine. Она очень хорошо, естественно, укрепляет иммунитет, очищает от токсинов и помогает усвоению питательных веществ. Вот когда нормализован водный баланс еще и с правильной водой, тогда, конечно, эффект от применения и в том числе биологических активных добавок будет во много раз эффективнее. Итак, какие у нас вот есть помощники, да, готовые решения в самом лучшем виде? Вот экстракт чеснока. Его преимущество в том, что он в капсулах, там очень высоко концентрированный экстракт чеснока, и его удобно применять, там небольшие капсулки. Ну, конечно, не все дети могут глотать капсулы, но мы сейчас не про детей, не только, вернее, про детей, мы в общем рассказываем, какие есть у нас биологически активные добавки,
которые помогают вот конкретно при простудных вирусных состояниях. И здесь уже все зависит от дозировок. Так вот, эта капсула, конечно, когда ее применяешь, это не то, что ты съел там головку чеснока или лука, да, вот, здесь мощная концентрация, это капсульно, да, запах будет, но когда она там лопается, эта капсулка внутри, и я всегда так представляю, как она, вот эта вот, как бомбочка такая изнутри, и все вирусы просто разлетелись в сторону и нейтрализовались, да. Но это такой запах, который, ну, не ощущается, да. Вот так вот, как если бы вы съели эту головку чеснока. То есть удобно в применении. Следующий продукт – куркумин. Я говорила о полезных его свойствах. Он у нас в липосомальной форме, очень мощно укрепляет иммунитет. И вот липосомальная формула куркумина позволяет максимально ему усваиваться, потому что сам куркумин, если его в порошке, он тяжело усваивается организмом. И, соответственно, при таких вот ситуациях куркумин у нас тоже используется с водичкой, либо соком развести, и прекрасно работает. Дальше, вот такой вот продукт, как солодка. Я говорила вам о полезных свойствах вообще солодки, корня солодки. У нас корень солодки представлен в виде капсул, и в составе, кстати, в составе вот к теме имбиря, здесь в составе деглицеризиновый экстракт корня солодки, просто экстракт корня солодки, экстракт корня имбиря. Да, и имбирь, и солодка обладают мощными оздоравливающими свойствами, активируют иммунитет, способствуют образованию защитного белка интерферона, под влиянием солодки разжижается мокрота, становятся более легкими ее откашливания, оздоравливаются дыхательные пути, сапонины и флавоноиды обеспечивают защиту слизистых оболочек, облегчая их заживление и не допуская воспаления. Ну а имбирь улучшает здоровье сосудов и повышает жизненный тонус и укрепляет иммунитет. Можно высыпать капсулу в тепленькую водичку, пить как чай, оздоровление бронхолегочной системы. Далее, такой продукт, как кора муравьиного дерева, это природный антибиотик. Мы его можем смело называть, хотя слово антибиотик не очень люблю, но в этой формулировке нам понятно, да, что с собой несет этот продукт. И у нас в 3 видах кора муравьиного дерева: в чистом виде, с чаем мате и с селеном. Кора муравьиного дерева, она вообще уже издревле использовалась латиноамериканскими индейцами при различных воспалительных и простудных заболеваниях. Содержит активные вещества лопохол и ксилодин, которые тормозят активность вирусов и бактерий и повышают сопротивляемость организма бактериальным и грибковым инфекциям и активирует собственный иммунитет. И, пожалуйста, деткам можно высыпать капсулки с водичкой, в пюрешке без сахара смешивать, то есть много разных лайфхаков. Да, у нас кора муравьиного дерева вообще на первом месте, на одном из первых мест, скажу так, по применению в каких-то вот таких вирусных состояниях. Далее, коллоидное серебро обязательно в нашей домашней аптечке, и вот при таких состояниях очень удобно применять и детям, ну и взрослым соответственно, брызгать в горло. Вот у меня лично вот коллоидное серебро очень широко применяется, я его и в глаза брызгаю, но, естественно, косметику надо смыть, да, и вот в ушки мы закапывали деткам. У него очень широкое применение, и здесь я всегда делаю акцент, когда я рассказываю о коллоидном серебре, чтобы вот наши слушатели обращали внимание, потому что у нас, допустим, в Германии коллоидное серебро представлено как Silver Max Kea и для наружного применения. Но это то же самое серебро, которое, если вот посмотреть на сайте, в других странах описывается как продукт, который эффективно действует больше, чем на 350 видов патогенных бактерий, включая стафилококки, хеликобактер пилори, вызывающие язву желудка. Вот, бактерицидный эффект и так далее. Вот это вот описание я взяла с сайта компании для страны Казахстана. Это тоже самая одна и та же формула. Просто по правилам сертификации с таким описанием этот продукт здесь не проходил в Германии. Да? И, соответственно, компания просто поменяла этикетку. И поэтому мы объясняем, что
Этот продукт, естественно, вовнутрь применяется и абсолютно безопасен, абсолютно не токсичен, но очень-очень чрезвычайно эффективен, да, вот особенно при таких состояниях. И у нас, соответственно, это и как средство вместо какого-то спрея в нос, да, и в горло мы, вот я сказала, отдельно распылитель покупается, мы его используем. То есть в аптеке мы совершенно тоже не ходим за какими-то спреями, потому что Silvermax, природный антибиотик, он очень так эффективно срабатывает, причем не нарушая полезные бактерии, полезную флору. Далее, коралл черный орех, не все про это знают, коралловцы, да, но он действительно тоже очень эффективен при простудных состояниях. Мы его больше позиционируем и знаем как антипаразитарное средство, но тем не менее, помимо разных широких свойств, экстракт листьев черного ореха, он также и хорошо таким антибактериальным, противовирусным свойством тоже обладает. Эффективно борется с грибами рода кандида, да, что тоже является причиной частых вот этих простудных заболеваний. В принципе, антипаразитарные программы всегда важно делать, да, особенно если дети часто болеют, да и взрослые, если часто болеют, то, естественно, по системе это важно, да, то есть пройти антипаразитарную программу, потому что паразиты очень даже так ослабляют и иммунитет, и вредят, и своими токсинами только способствуют размножению всяких бактерий патогенных. Далее, следующий такой продукт, который называется Колострум Плюс, он на основе коровьего молозива, концентрированный источник уникальных биологических активных веществ, иммуноглобулинов, интерферонов, лактоферинов, трансфер-факторов, а также многих минеральных веществ в составе медь, цинк, железо, селен и магний, витамины, аминокислоты, факторы роста, эндорфины. Молозиво помогает поддерживать и укреплять собственный иммунитет, защищать организм от разных патогенов, бактерий, вирусов, грибков, аллергенов, формировать правильный иммунный ответ, ускорять выздоровление и восстановление после интенсивных нагрузок. В составе еще помимо колострума бета-глюканы. Это полисахариды природного происхождения, которые активируют клетки иммунной системы и помогают им быстрее распознавать и уничтожать патогенные микроорганизмы. В результате бета-глюканы усиливают клеточную защиту и нейтрализуют воспалительные процессы. Я очень хочу обратить ваше внимание на этот продукт, он у нас есть. Я знаю, некоторые компании, они в принципе на основе колострума там делают целую линейку и об этом говорят, а оно у нас в самом концентрированном, самом таком вот лучшем виде есть, и важно им пользоваться. И как профилактика, и когда уже состояние, да, такое, молозиво очень хорошо включается вот в эти оздоровительные программы. Дальше, жир печени акулы, это тоже тот продукт, который входит в нашу домашнюю аптечку, да, и при вирусных состояниях очень тоже хорошо и помогает укреплять иммунитет, и противовоспалительным свойством обладает. А здесь это новая обновленная формула в составе в 3 раза больше сквалена, да, чем вот предыдущая у нас формула была. Компания у нас постоянно обновляет продукты и делает их лучше, поэтому жир печени акулы, конечно, очень важно тоже иметь в виду. Далее, омега-3 апельсина я сюда включила, это вот детский наш продукт, взрослые его тоже очень любят. Омега-3, рыбий жир в капсуле, в который добавлен апельсиновый ароматизатор. И следующий продукт, липосомальный витамин С, он в жидкой форме, тоже максимально усваивается, добавлять в соки. Вкус не очень такой приятный, но тем не менее. Очень много отзывов, да, когда вот в такой концентрации мощная дозировка помогал очень быстро выходить из серьезных состояний, да, простудных, разных там этиологий и направлений. Итак, друзья, это вот была коллекция, это не все, но такой вот обзор, который мне важно было сделать, познакомить вас с нашими готовыми такими помощниками. Еще один такой комплексный, мощный продукт, который широко решает вопросы, вот эти вот, о которых мы говорили, да, я познакомлю в самом конце вас. А сейчас я хочу представить вам людей, которые поделятся своим опытом применения вот этих вот
продуктов, с которыми я вас сейчас познакомила, и еще свое что-то добавят, обязательно расскажут, потому что у нас вот эти лайфхаки, всякие практические опыты применения настолько широкие, настолько с разных сторон, и постоянно люди открывают для себя что-то новое, когда сталкиваются с разными ситуациями, и я всегда вдохновляюсь. Ну надо же, допустим, я вот никогда бы не подумала, чтобы этот продукт еще тоже вот мог бы вот в этой ситуации помочь. Но этих историй у нас очень много, и вот с некоторыми из них вы сегодня познакомитесь. И сейчас я буду по очереди приглашать наших спикеров. И первое я хочу пригласить, сейчас у нас на связи Анна Гордиевич. Добрый вечер, дорогие друзья. Очень рада вас приветствовать, рада поделиться опытом применения наших замечательных продуктов. Хочу обратить внимание всех людей, кто активно выступает, много говорит. Это преподаватели, это учителя, это ведущие каких-нибудь передач или экскурсоводы. У этих людей очень сильная нагрузка на голосовые связки. И, как правило, очень часто вот простудные всякие явления, и сразу же проблемы с голосом, пропадает голос. И у меня есть такая клиентка замечательная, которая 74 года, женщина серебряного возраста, как я их называю, активная, она как раз экскурсовод и преподаватель. И вот ее первое знакомство случилось с нашими продуктами именно в этот момент, когда она потеряла свой голос, а ей нужно было записывать новую лекцию. И что же пришло на помощь? Ну, конечно же, коллоидное серебро, о котором сейчас Ольга так подробно рассказывала. Потом она подключила кору муравьиного дерева, и ставший ее любимым продуктом это H500, который дает энергию, дает силы организму на то, чтобы справиться с любыми заболеваниями. И еще один продукт, который она полюбила, потому что я ее долго уговаривала, что вот капсулы солодки – это совсем не то же самое, что настойка солодки из аптеки, с которой она когда-то была знакома. И вот действительно этот продукт, он позволяет очень быстро вот всем этим явлениям неприятным в верхней части, да, вот дыхательных путей, кашлю, вот всяким этим скребущим неприятным ощущениям быстро уходить. И что приятно, вот такой простой набор, который есть у нее теперь каждый день в аптечке, помог ей и ее мужу, которому уже 80 лет, легко и достаточно быстро пройти вот такое тяжелое модное заболевание и без последствий. Поэтому вот такой замечательный опыт применения продуктов. И еще хочу сказать о втором результате. Это моя студенческая подруга, с которой мы знакомы много лет, тоже перенесла заболевание вот это модное. И вроде бы прошла так легко, однако чувствовала тяжесть какую-то вот в груди, силы не возвращались. И что она подключила? Вот после всех этих замечательных продуктов она подключила нашу программу Cardio Pack. И тем самым поддержала и сердце, и сосуды. И после прохождения этой программы вообще восстановилась очень хорошо, и все эти явления неприятные ушли. Вот чем хотела поделиться. Ольга, передаю. Да. Спасибо большое, Аня. Кстати, насчет солодки. У меня есть одна потребительница, которая постоянно заказывает солодку для своей дочери. Дочери 16 лет, и она вот 3 года прям постоянно даже, можно сказать, применяет солодку. Она как-то чувствует, что вот ей помогает, потому что девочка очень активная, не всегда слушается маму, чтобы тепло одеваться. И вот мне мама прям говорит, я так рада, что она эти продукты применяет. Самое главное, что она, говорит, сама просит меня заказать, и вот ее солодка именно, она вот самая такая любимая. И она мне говорит, слушай, а не будет так, что вот так передоза, что она постоянно ее пользует? Я говорю, ну раз ребенок чувствует, что ей это помогает,
применяет, да, учитывая вот эти все факторы риска, в которых она постоянно, то очень даже пусть будет и на пользу, да, навряд ли будут какие-то побочки. Вот понятно, что здесь везде нужна мера, она там не по многу применяет, да, но вот она вот реально, да, такой результат, очень любит этот продукт, и вот мама постоянно для нее заказывает. И мы идем дальше, и сейчас я хочу предоставить слово, встречайте, Елена Юрьева. Приветствую всех. Да, я хочу поделиться результатом своего мужа, потому что для меня он особенно ценен, потому что вот я несколько лет уже пользуюсь продуктом, дети его, да, пьют, а муж крайне скептически к этому относился, и тем не менее, вот тут он разболелся не так давно, и надо сказать, что он склонен к таким астматическим проявлениям, у него обязательно начинается после заболевания кашель, и он очень долго не проходит, и это все очень мучительно, да, и работать мешает. Он водитель, он за рулем, ему нужно, да, концентрироваться на дороге, а не кашлять тут вот. Поэтому, когда он разболелся в этот раз, я говорю, пожалуйста, каждый час пшик серебро. И получается, что сразу я ему стала давать нашу коралловую воду, да, почаще, тепленькую. От температуры, вот говорили сейчас, да, что H500 дает энергию, и при этом он очень хорошо понижает температуру. То есть вместо жаропонижающего мы использовали H500, и каждый час он пшикал серебро. Слушайте, какова же была моя радость, когда он через неделю, через 5 дней, как обычно назначает врач, пошел на выписку, его, естественно, выписали, потому что температуры не было, и он так и не раскашлялся, понимаете? И не было вот этого затяжного там на 2 месяца кашля, поэтому, пожалуйста, присмотритесь к нашему продукту, пробуйте, да, и получайте свои классные результаты. Супер, спасибо большое, Да. Лена. Да, смотрю, у вас там морозно. Ой, холодно. Чудесный. Да, у нас, кстати, тоже морозы, и я понимаю, что вот сейчас надо более активно для профилактики на наши продукты налегать. И вот как только вы чувствуете вот эти первые симптомы, но мы-то знаем, что применять. Вот, возможно, новички, кто сегодня познакомился и с линейкой, вот с результатами, еще будут результаты. Вы возьмете это все на заметку, ну не просто на заметку, а начнете уже, да, этим пользоваться, и чтобы у вас это уже было. Сейчас начнутся фейерверки, все пойдут на улицу, да, грохотать, радоваться, и вот на этих эмоциях можно выскочить на улицу и без шапки, и босиком, поэтому я все понимаю, но вирусы, они что же не спят, да, поэтому, друзья мои, давайте будем осознанно к этому подходить, внимательно, и эти вещи учитывать, ну и, конечно, помогать себя изнутри защищаться и укреплять свой иммунитет натуральными, естественными продуктами, помощниками. И мы идем дальше, и сейчас я хочу пригласить следующего спикера, которая поделится своей историей применения в разных таких ситуациях, вот тех продуктах, о которых мы сегодня говорим. Итак, встречайте, на связи Людмила Бриллиант. Приветствую всех, да, Людмила Бриллиант. Я в целом люблю наши продукты, да, и особенно большая любовь у меня появилась в такой ситуации, когда у меня уже было 2 деток, 2 детей, и я все-таки, несмотря на то, что знала, что есть наши БАДы, я побаивалась, да, давать, ну, там, может быть, один раз там Silver Max против пшикну или еще как-то так, ну, думаю, мало ли, вдруг там написано же, что нельзя детям. И так сложилось, что вот пару лет назад у нас как раз была эпидемия, все знают, да, известной болезни, и нас она тоже коснулась. И когда дочка заболела с сыном, да, у них там определенные последствия были. Вот у дочери, например, был пиелонефрит, по почкам особенности такие, воспаления. И мы пошли традиционным путем, да, при помощи антибиотиков, легли в больницу, нас прокололи. Разрослась кандида, начали, получается, настраивать микрофлору традиционным методом, да, опять, получается, пилонефрит, опять, получается, антибиотики. И так 3 месяца. Я поняла, что мы по какому-то замкнутому кругу ходим, и уже близился Новый год, вот так как сейчас декабрь месяц, 2 года назад, ей только исполнился годик, а она уже за 3 месяца последних прошла очень многое. И я понимала, что надо что-то делать, и в больницу я на Новый год точно ложиться не хочу, а по анализам у нее было очень мощнейшее опять воспаление, много инфекций, даже не считались там лейкоциты, эритроциты.
И что делать? Тут я уже понимаю, что надо взрослые методы, как я считала, использовать, да, а оказывается, это осознанные. И я начала использовать наши продукты Кораллового клуба. Причем активно доверилась и начала давать. Так как она была еще на грудном вскармливании, я вместе с грудью прям со шприца, вот с обычного, я даже пример покажу, может быть, кому-то это будет на пользу. Обычный шприц, убираем иголочку, я набирала, тут очень удобно, дозировочки, 3 мл, например, дозировано, и вот по чуть-чуть, она до сих пор уже не на грудном вскармливании, а все равно любит со шприца, у нее такая хорошая ассоциация была. Вот. И скажу я вам, что любовь вообще к Сильвермаксу была у моего сына давно, но я как-то, я же говорю, боялась. Да? И вот я начала каждый час прям и ночью, когда она плохо спала, больно ей было, и ночью, и днем каждый час давала по 3-5 мл Сильвермакса. В перерывах между этим еще давала кору муравьиного дерева, бурдок рут давала. На тот момент солодку я побоялась давать, но вот именно вот эту композицию бурдок рут, кору муравьиного дерева, и в результате за 3 дня мы получили по анализам такие результаты, которые не получали за эти 3 месяца даже на антибиотиках снятия воспаления. Это для меня был таким вот штампом, что все. Дорога теперь только одна, и я знаю, каким образом из таких ситуаций выходить. Я понимала, что это будет не быстрый путь, да, это надо было восстанавливать микрофлору, микробиоту кишечника. Естественно, там были определенные заболевания, это дети, они же общаются, инфекции, но я уже точно знала, как я буду выходить из этого. И сейчас я вам поделюсь, каким образом я рекомендую теперь уже в окружении мамочкам, и они очень легко и быстро выходят из ситуации, доверяются мне, делают, и если вдруг приключилось у нас, но я вам скажу, если идти по концепции, регулярно с ребенком работать, то раз в сезон, может быть, что-то и будет, но мы так умеем с этим реагировать, что несколько дней, и оно уже пошло на нет, да. Итак, если при первых симптомах, что я делаю? Произошло, да, мы понимаем, что что-то сопельки где-то, что-то покашливание, как-то где-то уже проясняется. Я в первую очередь использую вот Сильвермакс, я его капаю и в ушки, если вдруг что-то есть, но в ушки чуть-чуть, больше жирему. В носик обязательно, вот можно каждый час, можно каждые полчаса, можно играться с ними, пшикать в рот там друг другу, себе и мне. То есть непосредственно Сильвермакс постоянно и пить, и брызгать, и в носик, то есть не 3 раза в день, а прям вот часто. Чем чаще, тем лучше. Что он делает, Сильвермакс? Он как будто обволакивает эту инфекцию и не дает ей размножаться, она не дает потомства. И через слизистую она просто выходит, да, и мы ей помогаем, вымываем, но она не размножается. И в этом большой бонус. И плюс, когда вовнутрь употребляем, происходит то же самое. Она выходит естественным путем и уходит из нашего организма эта инфекция. И чтобы она лучше уходила, естественно, мы делаем воду. Как минимум, это я завариваю Coral Mine, наш любимый, да, саши. У меня просто тут моя героиня спит, я немножко так поменьше покажу, чем рассчитывала по БАДам, но я буду словесно. И Coral Mine на кружку теплой воды, если есть H-500 и пентакан, я прям делаю вот этот коктейль президента. Кстати, я вижу у Оли позади вот такая классная коробочка. Вот прям все ингредиенты для этого коктейля там есть. Очень удобно, практично. И этот коктейль, он помогает сбивать температуру. Не то чтобы, знаете, как сбивает, прям сбивает. Он дает возможность организму силу, да, справиться с этой инфекцией, и температура начинает падать. Потом она может опять подниматься, потому что организм борется. Мы опять отпаиваем, она опять чуть-чуть падает. И при этом, пока поем водой, в перерывах я отпаиваю теперь уже уверенно коктейлем. Причем я делаю такой, когда мощный микс необходим. Это кора муравьиного дерева, солодка высыпаю, бурдок рут и еще фан-детокс. Фан-детокс, он заботится о печени, и я изучала материал по фан-детоксу, и нашла очень интересный такой факт, что он хорошо влияет на иммунный ответ,
потому что печень отвечает и за гормональный фон, и есть у него там такие компоненты, которые, глюкозаман, по-моему, насколько я помню, не буду углубляться в продукт, да, в том плане, что он помогает организму справиться с инфекцией. Так и произошло, особенно если в бронхах. Бронхи и печень очень взаимосвязаны. И вот такой коктейль делаю. Если с бронхами все в порядке, бывает просто кора муравьиного дерева, солодка. Солодка, она не только для бронхов, она усиливает иммунные функции организма, и она не иммуностимулирующая, а именно иммуномодулирующая, то есть она помогает вырабатывать собственные иммунные клетки. И запивают они этим чаем колострум плюс, то есть это наше молозиво, замечательно. И еще у меня сын придумал такой классный лимонад, как он называет. Это наши вот эти вот липосомальные витамины, витамин С. Туда же мы добавляем куркумин, тогда он слаще получается. Да, витамин С, он немножко горьковатый, а если добавить куркумин, он получается сладенький. Можно туда пшикнуть сразу витамин D. И, как сын предложил, чуть-чуть лимонного сока. И получается прям реально такой вкусненький, желтенький, яркий, солнечный лимонад. Счастье такое у них, вкусняшка. Они пьют вот эти вот витамины. Естественно, цинк начала давать, да, дочери маленькой, там половинку цинка, ему целую цинк, аж минус 500 периодически, да, вот в воде даю. И в качестве жиров, чтобы не слипались альвеолы легких, и в целом для поддержки сосудов, потому что очень часто вирусные заболевания, они тревожат именно наши сосуды, да, лимфатической, кровеносной системы. И вот тот самый жир печени акулы дети любят. Если, допустим, жир печени акулы не хочется, но бывает такое, да, что настроение какое-то у них, они наедаются, то омега детская, она вкуснее в плане того, что есть апельсиновый сок в составе. И это очень вкусно. Также обязательно заботимся о микрофлоре, микробиоте. Это как минимум суперфлора, либо другие наши варианты. Сейчас очень классный появился метастик, прям очень хорошо повышает иммунитет. Я бы сказала, чтобы вообще не болеть, да, чтобы вот вообще не было такой ситуации, чтобы можно было применять вот это вот все, я бы рекомендовала вот взять метастик на постоянной основе пить. Молозиво, если вдруг вы знаете, что еще иммунитет не совсем крепкий, и жир печени акулы. Вот такое вот трио очень хорошее на фоне нашей воды. А еще поделюсь в преддверии Нового года рецептом. Это вот у меня в бокале такой находится. У меня доченька любит пентакан вообще на самом деле. Отдельно она любит прям вот это все шипит, так красиво, в водичке. Вот. И ей очень понравился метастик по вкусу. И вот она решила два напитка соединить. И получился такой по вкусу, мне напомнило шампанское. Вот у нас, я знаю, Оль, ты любишь фитоверон, да, очень классная вещь, когда кашель такой, когда, знаете, лежишь, не можешь лежать, а он кашель сухой, прокашляться невозможно, и нужен какой-то сироп. Я спасалась нашим коллагеном, когда не было фитоверона, тоже, кстати, хорошо рассасывать. Но можно еще, если есть фитоверон, то вообще это супер, потому что там многообразие трав, он как противовирусный, вот, и очень здорово работает. И еще как противовирусный кошачий коготь, очень хорошее средство, кошачий коготь. И напоследок я скажу, что для отхаркивания заметила, что очень хорошо помогает ассимилятор еще. Солодка с ассимилятором. Ассимилятор, он разжижает вот эти вот ферменты, замечательно работает. И у меня всегда есть вот такое средство. Это Silvermax, обернутый этикеточкой, чтобы не перепутать, потому что в него я накапала вот это вот масло чайного дерева. Оно сейчас по акции здорово работает. Я на воротнички детям, на пижамку капаю, на подушечку. Выходим на курточку, иногда на шарфик покапала и обезопасила ребенок, и мне очень много отзывов, мамы говорят, что в садике это очень здорово работает, даже если что-то прихватило, но оно в легкой форме хватает, да, ребенка. Вот. И еще классная вещь, мне очень нравится, у нас сейчас с этим дефицит, это активин, я его просто обожаю, он так... модулирует или как-то правильно иммунитет, настолько все так комплексно срабатывает здорово. И бывает такое, что когда во время болезни человеку слабость, да, ему не хочется кушать, вообще никаким образом ничего есть не хочется, и в этом плане спасает наш противити. Их просто проглатываем, он дает благодаря своему высокому профилю, вот этому аминокислотному, силу организму, и
даже иммунитет гораздо эффективнее и лучше. Вот такой вот у меня отзыв. Используйте. Я надеюсь, что на благо все будем здоровы. Ух, Люда, ты столько выдала лайфхаков, столько рецептов. Я прям себе запланировала. Я когда буду запись монтажа делать, я прям буду записывать вот эти все рецептики и, наверное, красиво оформлю, потому что это настолько рабочие все моменты, практический опыт, он все настолько ценен. Как здорово, что ты поделилась. Спасибо тебе большое. Я дополню, вот когда хочется смягчить горло, еще очень круто помогает лецитин. Раскусывать его, вот эти вот фосфолипиды, как маслица, тоже хорошо смягчает. Вот. А кошачий коготь, знаю, сейчас повалятся вопросы, в Германии его нет, ничего страшного, классный продукт, он у нас есть в ассортименте в других странах. Я когда приезжаю в Казахстан, я обязательно закупаюсь этим продуктом, поэтому мы всегда куда-то ездим, и вы просто будете знать, спасибо, что ты сказала, у нас тоже есть такой классный продукт. И особенно тебе еще отдельное спасибо за то, что рассказала о фан-детоксе, у нас скидка, кстати, не забывайте, широкого спектра действия продукт, и масло чайного дерева, вот, оно тоже всегда достойно входит в нашу домашнюю аптечку. Да, обязательно, оно очень экономное, надолго хватает. Так, и мы идем дальше. У нас еще есть классные результаты и ценный практический опыт. И сейчас у нас на связи наш эксперт. Вы многие с ней знакомы. Это частая ведущая наших здоровых сред. Конечно, я понимаю, что у нее такая кладезь опыта, она очень много может рассказывать, но она сегодня приготовила такой какой-то яркий результат и поделится им. Встречайте, Марина Татьмянина. Здравствуйте всем! Очень рада всех приветствовать. Спасибо большое за то, что поделились такими суперскими результатами. Вот прям слушала каждого и вдохновлялась заново, несмотря на то, что я в компании уже около 16 лет. Мне легко считать, я считаю по старшей дочке. Поэтому я пришла в компанию еще до зачатия, да, скажем так. Поэтому мы готовились на этих продуктах беременности. Всю беременность я пользовалась этими продуктами. Прям в роддоме я насыпала ребенку в рот молозива. И вот практически уже 16 лет это один из наших самых любимых продуктов, который у нас есть в зимний период, вот на постоянной основе. Осенне-зимний период и еще весна в Крыму. Вот это 3 времени года, когда мы все время пользуемся. Потому что мы живем в таком регионе, где сегодня может быть 0, завтра плюс 15, послезавтра минус 5. И вот эти постоянные качели, даже не изо дня в день, а вот с утра до вечера. Ты утром выходишь, холодно, днем разогрева до 20, и вечером опять стало холодно. И, конечно, многие люди подвержены простудам, заболеваниям, ОРЗ, ОРВИ различным, и это очень быстро все распространяется. И я как-то сразу прониклась продуктом, потому что у меня появились сразу очень хорошие результаты, начиная вот с рождения детей. А еще получилось так, что мы жили в доме, в котором находилась филиал поликлиники. И я видела эти бесконечные очереди детей с мамочками, которые стояли всегда зачем-то в этих очередях. И у меня был всегда вопрос, что они там делают, почему они каждый день туда ходят, что происходит, потому что у нас легко проходили вообще все абсолютно этапы, начиная там от первых зубов и заканчивая вот по сей день, слава богу. И мне, знаете, часто говорили, да, это потому что вы в садик не ходите, вот пойдите в садик, тогда узнаете, как дети болеют. Но вот благодаря нашим продуктам пошли в садик, и, слава богу, все хорошо. Наш садик закончился тем, что ко мне в итоге подошла воспитательница и сказала, а что Саша за бутылку с водой носит всегда? Что у нее там плавает? Потому что болеет вся группа, болею я от детей, а она остается здоровой. То есть что вы делаете такое с ребенком? Это вот абсолютно реальная история. Потом мы пошли в школу. Конечно, я не могу сказать, что мы никогда не болеем. Бывают, все равно мы живем на планете вирусов и бактерий. Да? Мы здесь в гостях у них, это их территория. Поэтому, конечно, бывает так, что мы простываем, но мы знаем, что с этим делать. Как не ходить по этому замкнутому кругу бесконечно, а как быстро привести себя в чувство, привести себя в порядок. Когда начались эти вирусные истории, да, в том году, пандемии у нас, у меня ребенок тоже заболел, старшая дочка, причем она заболела еще до того вообще, как стало известно, что вот ковид есть. И мы пришли к нашему доктору, к семейному врачу, она у нас тоже в коралловом клубе, и она стала искать нашу карточку и говорит,
Вас так долго не было, 5 лет вы уже ко мне не приходили. Я говорю, так мы и не болеем вообще-то. То есть мы вообще удивились, что мы что-то подхватили. И она говорит, вы знаете, какая-то сейчас странная инфекция ходит, все заболевают, и заканчивается это очень серьезным воспалением легких. Пойдите, говорит, на всякий случай посмотрите легкие. Но мы проверили, все хорошо, мы, как обычно, там выздоровели. Я еще удивилась тогда, что не за 3 дня, а неделю мы лечились. Думаю, надо же, что-то серьезное подхватило. И после того, как мы выздоровели, оказалось, что это вот такая инфекция свалилась на весь мир, да, и что я поняла, что мы еще легко отделались, потому что я вообще сначала удивилась, думаю, как-то мы заболели. Вот, поэтому сейчас дети уже взрослые, уже подросткового возраста, и мне очень хорошо знакома мама, я шапку взяла, идет ей где-то размахивая, да, или там в кармане, ой, я ее потеряла, и вышла вроде бы в шапке, вернулась без, вся нараспашку, поэтому, конечно, мне это хорошо знакомо, что могут простывать часто, да, потому что вот это переохлаждение. Но опять же, серебро у нас есть всегда. Вот сейчас мы к Новому году готовимся, купили и себе, и родным, близким в подарочек вот такой замечательный набор Immunity Pack, где уже собраны самые такие лучшие, да, наши продукты, вот, о которых и Ольга рассказывала, и передо мной спикеры рассказывали. Все уже в комплексе, купил подарок. Для тех, кого любишь, дари самое ценное, дари крепкое здоровье, хороший иммунитет. Поэтому мы уже запаслись, тем более в этом месяце. Вот этот набор, он по скидке. И еще я люблю Aquaox, наш продукт, он тоже в осенне-зимний период у нас на постоянной основе, потому что он тоже хорошо поддерживает иммунитет. Чесночок практически каждый день в обед пораздавала, да, всем по капсуле или за ужином, так для профилактики. Ну, потому что осень на дворе, зима уже, да, а хочется быть здоровым. Поэтому не надо ждать, когда вокруг кто-то на вас начихает, и вы заболеете, или когда сляжете температурой. Лучше делать какие-то превентивные меры, потому что болезнь, она всегда не кстати, всегда не вовремя. У нас у всех есть какой-то план. Сегодня делаю то, завтра это, все расписано недели вперед. Поэтому каждая болезнь, она сразу все планы рушит и выбивает из колеи. У нас, кстати, сейчас у старшей идет время сессии. И вот, представляете, одна девочка заболела. Я все время хожу и думаю, как же она потом сдавать будет, бедненькая. Муж говорит, нашла вообще, какую проблему, о ком заботиться. Ты, говорит, подумай, как у нас даст. Но наша ходит серебро, поэтому все сдает, да, хотя пыталась съехать, что у нее болит горло. Но с такой мамой далеко не съедешь, да, поэтому поболеть я детям не даю. Наверное, это минус наших продуктов, что у нас дети не прогуливают ни школу, ни чего, хотя иногда очень хочется. Поэтому я, когда вижу, что им хочется, я просто разрешаю не ходить, чтобы отдохнуть. Поэтому пользуйтесь продуктами, имейте в виду, что такие классные инструменты у нас есть в руках. Ничего выдумывать не надо, уже все проверено, перепроверено, бояться тоже ничего не надо. Это все абсолютно натуральные продукты, которые работают не с болезнью, да, не убивают там вирус, бактерии внутри, а поддерживают организм. Они работают с нашим телом, с нашим иммунитетом в синергии, в гармонии. Это то, что мы должны были бы получать с едой, но, к сожалению, не получаем. Поэтому пользуйтесь, введите в свой постоянный рацион хоть что-то. Я всегда говорю, лучше понемногу, но регулярно, чем дождаться, когда гром грянет, и потом не знать, за что хвататься. Хороших вам праздников, пускай ничто не омрачит прекрасное настроение и вот эти семейные посиделки. Пусть у вас в кругу родных и близких все пройдет замечательно, с хорошим настроением, самочувствием, и все будут родные и близкие здоровы и счастливы. Всего вам самого хорошего. Здорово, спасибо большое, Марина, тоже так жизненно, столько опыта, столько лайфхаков. Я думаю, вы много взяли для себя полезного. Идем дальше, и сейчас еще у нас есть спикер, который поделится своим практическим опытом. Я уверена, вам понравится, и вы возьмете тоже много для себя полезного, потому что опыт у него действительно шикарный, многолетний. Итак, встречайте, на связи Андрей Колесниченко. Добрый вечер, друзья. Спасибо, пожалуйста, всем, кто поделился. Я, честно, я не знаю даже, что уже рассказывать теперь после. Ну вот, детей есть у меня 2, но вам про них Марина уже рассказала. Люда, кстати, рад увидеть. В офлайне не виделись уже 100 лет, так хоть здесь. Рассказала, наверное, если не все продукты, там, может быть, 2-3 еще в каталоге остались. Я очень надеюсь, что Оля
пригласить тебя еще на наше мероприятие, мы тебя еще послушаем. Ну, класс, вот, конечно, очень много, и все вот горячо поддерживаю, все, что было сказано. Может быть, там по конкретному применению, мне кажется, все понятно, но вот реально нечего добавить. Может быть, будет интересно вам на длительном промежутке времени, как это работает, потому что я в коралловом клубе уже 16, что ли, лет, или 17 даже, вот, и до кораллового клуба я болел очень сильно, то есть каждую зиму я сваливался раза 2-3, и я замечал, чем старше я становился, да, особенно вот после 30 это стало заметно, тем тяжелее переносилась болезнь, да, если там по молодости как-то 2-3 дня отвалялся или еще бывало даже там на ходу что-то там переболел, пережил и дальше поскакал, вот, то старше становишься и прям тяжелее, и осложнения, это я потом уже понял, да, вот в коралловом клубе, когда мы начали учиться технологиям здоровья, стал лучше понимать, все-таки от лекарства это все бьет и по почкам, и по печени, и тяжелее потом переносить, и дисбактериоз, вот, в общем, такие крайне неприятные штуки, когда неделю выпадаешь из жизни, да, я занимался бизнесом, мне надо было быть в тонусе, мне надо было быть на контроле всегда, вот, и неделя, и причем за зиму, когда это несколько раз, это, конечно, было, ну, крайне напряжно уже. Вот. И когда клубом начал заниматься, конечно, начал продукцией пользоваться и заметил, что реже, во-первых, это стало, реже стал болеть. Вот. Во-вторых, да, из-за того, что применял именно натуральные наши продукты, меньше стало, а потом и вовсе перестали вот эти побочные действия, последствия после болезни, да, когда еще вроде вылечился, еще несколько дней там, или несколько недель с какими-то последствиями борешься тоже. Именно за счет применения натуральных продуктов эти вещи купировались. И буквально, наверное, лет через 5, через 7, знаете, есть такая фраза: лучший результат, когда нет результата, да, то есть когда занимаешься здоровьем, пользуешься продукцией регулярно, системно, постоянно и осознанно, да, то есть понимаешь, что, для чего и как работает, то перестал болеть совсем, и да, бывает иногда простуда, но ее с ней быстренько там разбираешься. Была, как сегодня несколько раз назвали, модная болезнь, да, ну тоже мы посмотрели, как наши друзья, там, знакомые переносили это, и как у нас, насколько легче это все прошло. Это серьезная разница, да. И хотел, я не знаю, по-моему, сегодня не упоминали, вот фитоверон. Слушайте, отличная вещь, вот если поймаете состояние, когда только-только начинаешь, вот простуда, да, появляется, когда ощущение такое, что ох, вот утром будет плохо, наверное, мне, да, обязательно много коралловой воды и вот стаканчик фитоверона, и потом на ночь еще один. Я вас уверяю, если вы поймаете вовремя вот это состояние, то с утра будете как огурец, и все будет прекрасно, ваша жизнь будет здоровой, яркой, наполненной событиями и свободной от вирусов. Так что желаю всем здоровья, впереди зима, Новый год, хочется быть в тонусе, здоровья вам и вашим семьям. Спасибо большое, Андрей. Про фитоверон, да, здорово, что ты так более подробно про него рассказал. Действительно, я его люблю, как Люда сказала, обожаю. Я вот про него хотела рассказать. Читая вашу активность в чате, Лена пишет, что муж сам теперь берет воду на работу. Как здорово, что вот наше окружение присоединяется, впечатляется, получает результаты. Люда пишет, недавно педиатр на улице встретилась, спрашивала: а вы не переехали? Я думаю, почему вас нет? Наверное, переехали. Вот-вот, наши педиатры могут забыть про нас. Да, друзья, я поделилась ссылочкой, как всегда, чек-лист в подарок участникам прямого эфира, скачивайте. По этой ссылочке вы найдете файлик с рекомендациями, как укреплять иммунитет зимой. Помимо того, что мы рассказали, там не будет речи о наших продуктах, это как дополнение к той информации, которой мы с вами сегодня поделились. Люда пишет, Ocean Min тоже даю, и магний, да, кстати, ну, тоже очень мощно помогают здоровью. Потому что действительно, да, тратятся при болезнях вот эти вот минералы.
Детям несколько раз фитоверон давала и в день, и очень хорошо сразу становится, Люда пишет тоже. Да, вот многие могут сказать, что вот, мол, фитоверон, там же это настойка, там алкоголь. Ну, на самом деле это все в таких микродозах с водичкой детям абсолютно безопасно. И фитоверон у нас еще и помимо того, что это средство такое мощное противовирусное, антибактериальное, противогрибковое, еще и мощно укрепляет иммунитет. Это настойка из 21 лекарственных экстрактов, трав. Эту настойку действительно смело можно использовать в качестве напитка оздоровительного на новогодних застольях, на рождественских застольях и вообще на любых праздниках. Мы это уже берем в практику активно и тосты произносим, держа рюмочку фитоверона в руках. Я уже про это говорила на других наших встречах. И ты тогда действительно, когда произносишь эти слова «выпьем за здоровье», «будьте здоровы», мы тогда честны и искренне, да, потому что этот продукт действительно для здоровья. Да? Вот когда-то, вот в прошлой жизни, когда я пила алкоголь, я даже не придавала этому значения. А здесь у нас мы с вами настолько прокачиваемся во всех сферах, и физически, еще и психологически эволюционируем, да, вот о таких вещах уже задумываемся, и мы искренне и в этом. Какая мощная профилактика, да, и вкусненько, и вот нате вам алкоголь в составе, да, пожалуйста, выпейте рюмочку, и будет вам счастье. Да, тут действительно вложено очень много в этот продукт, и он достойный, и он очень многих выручил во время вот этого пандемийного периода, шквал результатов. Мы очень усиленно применяли фитоверон, и, может быть, от этого я не сталкивалась с этим состоянием, и вот я вхожу в число тех людей, может быть, где-то что-то там першило там в носу или там в горле, я, может быть, не заметила, может, как-то это прошло, но вот я знаю, что в этот период мы прям активно налегали на весь список тех продуктов, о которых я вам сегодня рассказала, и вот рассказали наши спикеры, и фитоверон вот прям в первую очередь. Нет, все-таки фитоверон во вторую, а в первую очередь все-таки вода, более концентрированная с Coral Mine. Это вот мега важная и основа. И, друзья, еще к завершению я поделюсь с вами сейчас программой, которую нам выдали наши эксперты. Можете снять скриншоты. Это программа при вот острых простудных состояниях. В основе, вот вы видите, Coral Mine, H-500, что делать при быстрой помощи, памятка, если вдруг нужно будет к ней обратиться, она у вас будет. Итак, друзья, мы с вами сегодня очень так активно и плодотворно пообщались на тему, как в Новый год войти в здоровом состоянии, без каких-то симптомов болезненных, без кашля и соплей. Мы познакомили вас с такими натуральными природными помощниками, которые действительно решают эти все запросы наши, и можно много еще открывать для себя разных полезных сторон, что мы и делаем активно на наших здоровых средах, поэтому приходите, приглашайте своих друзей, знакомых, пусть они тоже получают эту ценную информацию. Да, я всем желаю здоровья, увидимся на следующей нашей встрече. Пока-пока.